Мандарини не тільки традиція новорічного столу, але й дуже смачний і корисний фрукт. Солодкі, соковиті і якісні плоди допоможуть вам обрати поради наших експертів. Перед тим як придбати мандарини, спочатку зверніть увагу на їх розмір. По найбільшому о, поперечному діаметру в міліметрах всі мандарини підрозділяються на три категорії: перша категорія 60 міліметрів і вище. вторая категорія. менее 60 мм до 54 мм и третья категория менее 54 мм и до 38 мм. Таким образом, в торговле размер мандарина не должен быть менее 38 мм. Потом необходимо оценить внешний выгляд фрукти. Внешний вид. Плоды свежие, чистые, без механических повреждений, без повреждений вредителями и болезнями ровно срезанной у основания плода плодоножкой. Плодоножка может быть отпавшей, но не вырванной. Окраска а от светло-оранжевого до оранжевого. Так выглядят качественные фрукты, але дуже часто споживачам пропонуют совсем інші экземпляры. Как выглядит некачественный мандарин? Мы приобрели в одном из супермаркетов вот такую упаковку мандаринов. Сейчас мы посмотрим, что же Какие же фрукты нам запаковали в нее? Подсохшая, вялая, местами оберевеневшая кожура говорит о том, что фрукт очень долго хранился или перезрел. Наличие плесени, участков гниения или коричневых пятен – это также признак некачественного мандарина. Недозревший мандарин плотный, с очень плохо очищающейся кожурой, и которая в основном зеленого цвета. Слишком мягкий мандарин может быть гнилым. Мандарин с поврежденной кожицей тоже считается некачественным. Итак, при покупке мандаринов вначале обратите внимание на внешний вид фрукта. Он должен быть без признаков гниения, без повреждения механических э, либо каких-либо других, без уплотнений, без коричневых пятен. Кожура не должна быть вялой или подсохшей. Для того, чтобы выяснить, насколько солодки мандарины, дизнайтесь про страну воробника. Найсолодшими вважаються фрукти з марокко турецькі трохи кислуваті. Тепер ви з легкістю зможете обрати якісні мандарини, але не поспішайте їх одразу куштувати. для удачной транспортировки, длительного хранения и также очень хорошего внешнего вида очень часто цитрусовые обрабатывают то ли тонким слоем парафина, то ли специальным химическим веществом, которое не имеет ни вкуса, ни цвета, ни запаха. И нам с вами, как обычным потребителям, очень трудно определить наличие этого вещества на поверхности цитрусовых. Однако при чистке мандаринов это вещество попадает к нам на руки, а потом вместе с пищей и в организм. Поэтому перед употреблением обязательно нужно очень тщательно мыть все цитрусовые. Мандарин – один из наипопулярнейших цитрусовых узинку, тому очень важно выбирать качественные и полезные плоды.